Добрый вечер на канал тракториста. Вот покажем вам трактор, как называется, Т-150 на 2 цилиндра. Вот какая проблема с мотором была. Давления не было вообще и получился сильный стук. Но не резко, он начинал понемногу. Стук и стук. Когда разобрали, сейчас у меня руки чистые. Какой был стук? Чтобы проверить стук, если есть в моторе, надо подвести мертвую точку верхнего цилиндра и потом дать чуть вперед и назад. И будет слышно, если не бьет шатун в пальцы. У нас здесь было, я так проверил, был удар в пальцы, в шатуне. Втулка выработалась на пальце. Немножко палец, немножко втулка. Сейчас покажу вам вот гильза. У нас гильза, чтобы вы знали, она идет вот, скажем, вот в таком положении на моторе. Ну, чтобы вы знали, когда ставите цилиндры мотора Т-25, Т-40, есть место здесь, которое в одном только положении идет, вот здесь. Нельзя отсюда туда, потому что некоторые делали, и я делал мотор, и они вот не подходило, они взяли болгаркой здесь, убрали. И когда поставили, я пошел разбирать, здесь не было тела, чтобы зажать прокладку мотора гильзы. Здесь идет бронзовая такая медная прокладка. Вот что хотел сказать за проблему гильзы, как надо ставить. Когда ставите их на блок, проверяете. Если так не заходит, значит поворачивайте вот так ее. Ну я, конечно, знаю, как она идет, я просто другим говорю. Вот еще какая проблема есть в двигателе Т-25. Если нет давления у нас в Т-25, не всегда у нас выходят, как говорится, вкладыши строя. Но еще есть одна проблема. Покажу вам какая. Вот здесь на блоке есть у нас такие шестерни. Чтобы узнать давление, чтобы было хорошее, надо сначала проверить этот палец и шестерню паразитную, если нет выработки. Но сильно дает выработка вот здесь такая шестерня, которая грузики держит. И она крутит грузики. Один грузик вверх, другой вниз. Помогает поршням как балансировка. От этого эта шестерня имеет букву У и В. Здесь. Она сильно вырабатывается вот здесь, на этом пальце. Если здесь, конечно, выработка, обязательно заменить втулку. И здесь тоже, потому что это давление все держит. Как распредвал, так и паразитная шестерня, так и вкладыши на коленвале. Здесь у нас еще идет смазка на аппаратуру. Она идет через блок, выходит через этот стопор и идет в крышку. И в крышке идет с улицы такой канал прямо в аппаратуру. Вот так. Это тоже обращайте внимание, потому что иногда лопает здесь крышка возле этого стопора, и давления тоже нету. Все идет в картер обратно. Так что надо обращать внимание. Вот если сделали мотор, вы все нормально. Вот есть здесь, который масло поступает сразу в блок. Вот здесь масло поступает сразу в блок. Если узнать хотите, где, если не пропускает нигде это втулки не имеет слабые места, ставите здесь шланг и просто берете, дуете сюда воздухом, и где слабое место будет выходить воздух сильно слышно. Вот закрываете здесь этот стопор, и оно будет сюда идти, где слабая втулка, и сюда. Чтобы это все проверить, надо сначала устранить эти втулки на паразитных шестернях. И вот здесь даже давление у нас идет на грузики, вот эти, видите, вал. Ну, здесь нету шата. Если шат есть, уже плохо это. Тоже, чтобы не было шата. Вот это все устраняете. Здесь у нас есть вот такой обратный клапан. Вот здесь, на блоке. Вот я вам покажу. Вот обратный клапан. Если у вас все вы это сделали, и давление у вас слабое, можно здесь добавить давление. Если на холодном завели, например, 4, ну 4,5 не надо больше,
то на горячем, например, если все нормально, будет 2,5, если нагреется сильно. Вот это давление такое на Т-25. Можно, я вам пока рассказал, что можно, где устраняется давление. Вот еще на Т-25 скажу, есть выжимной МТЗ-вский идет. Вот. Но это стакан от Т-30. Если вы найдете такой стакан, можете переделать выжимной от МТЗ. Он хороший, усиленный. Здесь не надо пружина, как на Т-25, чтобы назад отжимало выжимной. Все на вилках, как наподобие МТЗ. Вот такие вам показал, как рассказал, дефекты на Т-25. Пока до свидания. Ну, конечно, лучше его не иметь, это Т-25, потому что трактор, вы знаете, нет чем ремонтировать сейчас. Проблема на Т-25 и запчасти. Пока вам до свидания.